Всем кинолюбителям привет! С вами канал Киноиндустрия с очередной фурой интереснейших новинок. Говорите, куда выгружать. Сегодня у нас, как всегда, разнообразный топ от Голливуда и Европы до азиатского кинематографа. Каждый найдет для себя что-то интересное. На моем канале, кстати, довольно много ценителей азиатской культуры, и наверняка многие слышали о Genshin Impact. Это потрясающая ролевая игра с открытым миром от студии MiHoYo, которая с момента выхода в 2020 году успела стать одной из самых кассовых игр. Интереснейший сюжет, разнообразие персонажей, и вы только посмотрите на графику. В эту игру просто невозможно не влюбиться. А теперь бомбическая новость. Грядет коллаборация Genshin Impact и Honkai Impact. Honkai — это еще одна отличная экшен-игра от все той же студии, но в которой больше внимания уделяется именно боевым сражениям. Фишель будет новой валькирией, присоединившейся к Honkai, как и ее компаньон Ози. Мощная способность Гром делает Фишель непобедимой в новом мире. Могущественный Волк Севера и Кетцин тоже придут в мир Honkai Impact, так что игроки смогут высвободить силы для борьбы Кетцин с врагами, в число которых в этом мире входит и Волк. Самая крутая фишка в том, что Фишель и Кетцин бесплатные. Кстати, новые игроки, которые присоединятся к игре, имеют шанс выиграть более 100 карт снабжения, выполняя миссии, а также могут принять участие в розыгрыше крутых призов. Поэтому не теряйте времени, окунитесь в этот дивный игровой мир. Ссылочку я, разумеется, оставил в описании. Погнали! Долгожданный первый фильм во вселенной Марвел в 2021 году. Встречайте, Сольник Черной Вдовы. Действие картины разворачивается между противостоянием и войной бесконечности. Наташе предстоит лицом к лицу встретиться со своим прошлым. Вместе со старыми знакомыми Еленой, подругой по красной комнате, Алексеем, советским аналогом Капитана Америки, и наставницей Мелиной, Черная Вдова оказывается втянута в опасный заговор. Им предстоит сразиться с Таскмастером, суперсолдатом, способным копировать движения противника. Масштабный, весьма интригующий, научно-фантастический боевик «Война будущего» поведает о доселе невиданном событии. Группа путешественников во времени прибывает из 2051 года. Оказывается, что через 30 лет инопланетная раса обрушится на Землю с войной, которую человечество проигрывает. Единственная надежда заключается в том, чтобы солдаты из настоящего перенеслись в будущее и присоединились к битве. Среди добровольцев учитель средней школы ради будущего своей маленькой дочери. Он отправляется на войну. В течение следующих нескольких недель человеческий род исчезнет с лица Земли. Вместе мы сможем остановить эту войну от того, что когда-либо произойдет. Мочи их! Вновь Лиам Нисон радует нас своим появлением, на сей раз в картине под названием «Ледяной драйв». По сюжету на севере Канады происходит обрушение алмазной шахты, из-за чего десятки шахтеров оказываются в ледяной ловушке. Колонна грузовиков во главе с опытным водителем Майком должна проехать по тонкому тающему льду. Проехать нужно с определенной скоростью, ведь остановка означает верную смерть. Однако ни трескающийся под колесами лед, ни массивная снежная буря не сравнится с угрозой, которая ждет водителей впереди. Черт, что это было? Господи, дело плохо. На помощь! На помощь! Меня кто-нибудь слышит? Мы близко. Только держись. Для любителей качественных боевых сцен на мечах заключительная часть знаменитой японской франшизы «Бродяга Кенсин. Финал». 1879 год. В попытках вести мирную жизнь Кенсин поклялся никогда больше не проливать кровь своим клинком. Но в прошлом этот легендарный мечник лишил жизни множества людей, и возмездие не заставит себя долго ждать. Он сталкивается с поклявшимся отомстить Эниси Юкисира, его самым опасным врагом и по совместительству братом жены Кенсина, которую он убил. Пришло время платить за свои ошибки.
Загадочный и весьма интригующий французский фантастический триллер «Бегущая в лабиринте» повествует о девушке Лизе, которая просыпается в лабиринте тоннелей со множеством коварных ловушек. К ее руке прикреплен браслет с обратным отсчетом, и каждый раз, когда часы показывают по нулям, лабиринт устраивает суровое испытание. Главной героине предстоит сильно постараться, дабы остаться в живых, избегая огня, кислотных ванн и даже монстров. В общем, единственный шанс спастись — никогда не останавливаться. Замечательная, очень легкая, с отличным чувством юмора приключенческая комедия «Кролик Питер 2». В центре сюжета все тот же непоседливый кролик и его друзья. Любительница животных Беатрис и заклятый враг Питера Томас теперь вместе. Им удается найти общий язык, после чего семейство начинает спокойную и размеренную жизнь. Однако мятежная душа Питера требует приключений, и он отправляется на их поиски в большой город. Тем временем члены его семьи следуют за ним, чтобы вернуть домой, однако попадают в большие неприятности. Пикси! О нет, нашла сладкое. Мы отлично справились. Я буду жить вечно! Говорила же! Основанная на реальных событиях лента о некогда громком разоблачении экологического преступления в Японии 70-х годов. Великий. В центре сюжета военный фотограф Юджин Смит, который на закате карьеры по заданию журнала Life отправляется в Японию, где в небольшом прибрежном городке Минамата разворачивается настоящая экологическая катастрофа. Именно оттуда Смит сделает репортаж, который потрясет весь мир, снимет величайшие кадры в истории фотографии и пройдет трудный путь преодоления и познания себя. Индейцы верили, что фотография забирает у человека часть души. Но она забирает и часть души фотографа. Все, что мы можем сделать, Сукин сын. это не закрывать глаза на правду и бороться до последнего. Ужасно наивный, чрезмерно пафосный, но в то же время способный развлечь приключенческий триллер «Ограбление по-джентльменски» поведает, как после дерзкого побега из тюрьмы самый известный вор в мире Ричард Пейс присоединяется к команде изгоев, которые грабят богатых и отдают деньги бедным. Новые Робины Гуды нацелились на крупное хранилище золота, находящееся в сейфе одной из самых неприступных тюрем мира, заведует которой давний враг Пейса Уорнер Шольц. Грабить они будут красиво, задорно и со вкусом. Перекрыть все. Местами наивный, но в то же время вполне себе неплохой триллер в западне рассказывает о последнем испытании, которому подверг муж свою супругу. Это убийство, или точнее сказать самоубийство. Но даже после гибели этого психопата вдова не обрела заслуженную свободу. Прикованная к трупу своего мучителя в загородном доме, она сталкивается с ужасной, заранее спланированной ловушкой. Сможет ли Эмма выбраться из этого жуткого места живой, или же план покойного сработает и через время супруга присоединится к своему благоверному? С годовщиной, с годовщиной, с годовщиной. Идеальная пара. Я избавлюсь от тебя, чего бы мне это ни стоило. Забавный и весьма неплохой комедийный боевик из Поднебесной «Конец игры» повествует о неудачливом актере массовки, ведущем, скажем так, не самую успешную жизнь. Как-то раз он отправляется в баню, еще не подозревая, что несчастный случай с одним из посетителей подарит ему шанс на новую жизнь. Дело в том, что в это время в бане как раз находился профессиональный киллер, который, подскользнувшись и ударившись головой, теряет память. Наш герой, не растерявшись, присваивает себе его личность, думая, что теперь-то он заживет. В
Вполне неплохой, местами жесткий шведский приключенческий триллер «Красная точка» рассказывает о семейной паре. Когда-то они безумно любили друг друга, но с годами, как это часто бывает, их чувства поугасли. Они ждут первенца, и никто из них не хочет разрушать семью, поэтому пара решает отправиться в поход, надеясь, что это поможет вернуть утраченное чувство. Вот только герои не подозревают, с чем им предстоит столкнуться. На них открывает охоту загадочный стрелок, который не намерен отступать, пока не добьется своего. Мы ничего не сделали. Мне очень жаль. Очень жаль. Нечастый гость моих топов аниме-фильм, да не простое аниме, а самое кассовое за всю историю. Истребитель демонов, поезд бесконечный. Расследование серии таинственных исчезновений людей приводит Танзиро Камада и его верных друзей на бесконечный поезд. В компании Инусуки Хашибира, воспитанного кабанами мальчика, Зеницу Агацумы, обладающего могущественной силой, а также Кёдзиро Ренгоку, одного из сильнейших мечников, Тадзиро вступает в противостояние с хитрым демоном, подготовившим для них коварную ловушку. Простите, сражайся! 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 Несколько наивная, но в то же время очень трогательная картина «Отцовство» повествует о мужчине по имени Мэтт. У него есть хорошая перспективная работа, его любят друзья и коллеги, у него полно родственников, но главное, есть любящая и горячо любимая жена, которая вот-вот родит и сделает его счастливым отцом. Однако жизнь бьет ключом, после родов жена умирает, и мужчина оказывается один с маленькой дочерью. Он не был готов стать отцом-одиночкой, но вынужден взять себя в руки и начать заботиться о ребенке. Не отставай и не бойся. Ты вырубил клоуна! Он в порядке, Мэдди. Вроде. 2 поцелуя. От мамы и от меня. Довольно типичный, но все же заслуживающий внимания хоррор. Реинкарнация, пришествие дьявола, повествует о пожилой паре, которая похищает беременную женщину и запирает ее в загородном доме. Все это ради того, чтобы вернуть к жизни погибшего внука. Они собираются совершить над девушкой сатанинский ритуал и поместить его душу в ее еще нерожденного ребенка. Но поскольку в колдовстве они совершенно не разбираются, их дом начинают заполнять беспокойные духи, среди которых есть и крайне опасные. Сиквел мультфильма 2017 года «Босс Молокосос 2» поведает об уже повзрослевших братьях Тимми и Тедди, главных героях первой части. Взрослая жизнь несколько отдалила их друг от друга, однако на Новый год Тед все же приезжает в гости. И тут оказывается, что дочь Тима, так же как и он в младенчестве, работает на Baby Corp. Она привлекает их к опасной миссии. Они должны внедриться и разоблачить корпорацию, которая выращивает армию злобных малышей, а поможет им в этом новая разработка, способная обращать взросление вспять. Ути-пути, какие здесь грозные пупсики-ниндзя. Ребят, может, договоримся? Суши мне в уши. Ну что ж, друзья, надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайки, подписывайтесь, будем вместе изучать удивительный мир кино. Всего доброго!